Девочки, привет. Приходите сюда ко мне на тусу. Родители уехали, будут только к 10. Все, жду, пока. Так, надо прибраться. Пока что прихожу. Так, вроде нормально. Пойду на завтрак. Вот круто будет слышно. Кто там? Привет, девочки. Привет. Сколько не виделись. А вы помните ту девочку в школе, которую мы все обсирали? Конечно, помню. У нее изо рта воняет и прыщей много. А прикиньте, к вам такой кошмар придет. Ой, страшно. Эту девочку вроде Алина зовут. Вроде да, я ее ненавижу. Девочки, давайте уже про Алину не говорить. Просто меня уже бесит. Давайте про что-то другое. Что будем делать? Ну давайте про тусу поговорим. Давайте. Настя, ты еще кого-то ждешь? Настя, иди открой дверь. Я не пойду, девочки. Да я никого не ждала. Пойдете со мной? Ладно, Пойдем. Пойдем. Мне, конечно, интересно. Да. И по-разному много. Ань, давай ты лучше. Ну ладно. Кто там? Там никого нет. О, девочки, тут срочные новости. Убирайте свои телефоны. Здравствуйте, жители города. Вам информация. В городе появился серийный убийца. Вам просьба сохранять безопасность и не выходить из дома в ближайшие 3 дня. А как мы домой потом пойдем? Девочки, давайте вы лучше у меня останетесь. А как родители? Ну они же, наверное, новости смотрели. Мне, наверное, не разрешат. Не знаю. Ну спросите. Ну, наверное, мне разрешают, а тебе? Не знаю. Это Настя, ваша такая жизнь. ситуация? Девочки, это? кто это был? Давайте проверим. Девочки, опять никого нет. Наверное, малыши опять бегают и балуются. Давайте специально их подождем, чтобы потом открыть дверь и их наругать. Давайте. Что это интересно? Сейчас их поймаем. Да. Пока никого нет. Вот он стоит. Страшно. Уж как меня достали эти девочки. Фу, невозможно. Ладно, чуть-чуть отдохну. Пойду дальше их убивать. Блин, девочки, очень страшно, если меня в дом вломят. Ну что ты с нами сделаешь? Да не, мне кажется, это полная фигня. Байки какие-то. Я так не думаю. Что? Это что было? Мне очень страшно. Что это было? Да это мне просто бутылка упала. Я не пойду. Я тоже не пойду. Я боюсь. Ой, чего вы так зря боитесь? Ой, девочки, зря вы боитесь так. Там все нормально. Да, Настя, все нормально, просто бутылка упала. Хорошо. Блин, Настя, пойдем проверим Аню, она что-то долго. Пойдем. Смотри, О, Господи. от двух избавилась. Пойду за второй. Ой, за третий. Да. Что? Алло, полиция, меня преследуют, пожалуйста, приедьте. Улица Пушкина, дом Колотушкина, квартира 52, умоляю, давайте быстрее. Страшно.
Ну что ж, раз я Помогите! тебя убиваю, никого не напоминаю. Алина! Прощайся с жизнью. Пойдем со мной. Ох, вы тяжелые, конечно. Куда ж ваш таких? Ух. Хер с тобой тут оставлю. Фу, блин, тяжелая попалась. Нужно было в туалете ее оставить. Ай, бог с ним. Упс, извини. Нужно быстро сматываться. Так, надо быстрее Насте помочь. Настя, все хорошо. Алина. Алина, где? Алина? Уже ушла, это я. Мне очень плохо, вызови скорую милицию. Настя, вставай. Нам нужно скорее.